Уважаемый президент, уважаемые коллеги, тема моего выступления обозначена вопросом, и у меня предположение, что многие присутствующие в зале уже знают ответ на этот вопрос. Ну, во-первых, потому что за долгие годы жизни в школе, наверное, подразуверились вообще в возможности появления чуда без особых усилий и специальной направленности на это достижение, а с другой стороны, наверное, основанием для сомнения в, этом, в положительном ответе на этот вопрос являются документы, с которыми мы работаем в Гос. Мое знакомство как с основной программой, так и с федеральными государственными стандартами позволяет говорить то в обоих этих документах очень много признаков абсолютной социальной утопии. А, Но ну вы знаете, что утопия переводится с греческого как место, которого нет. А, и вопрос, будет ли? А, вопрос не праздный. Это место, если эти признаки утопии подтверждаются, место вымышленное. Ну, кстати, там еще помечено в философском словаре, что это страна блаженных переводится еще в переводе. Mm -hmm. а, ну, не хотелось бы нас относить к этой категории, а, но я хочу заметить, что а, то, как формулируются там а, сами компетенции, УДД, ну и прочие аббревиатуры, создают ощущение, что либо люди, которые писали этот документ, не очень понимают, что происходит в современной школе, и а, каково содержание обучения, и что он за дети, и либо рассчитывают на таких учителей, которых ну, как бы мы, во всяком случае, не обнаруживаем рядом. Мы работаем с этими документами в своей школе, уже в течение полугода и в общем надеемся в конце года завершить эту работу, но я вам скажу, что усилия требуются, ну вы конечно же это понимаете колоссальные для того, чтобы перевести или сделать на предлагаемом материале как основные образовательные программы, так и рабочие программы. И в этой связи. Мне кажется, очень важно зафиксировать ситуацию, чтобы это не стало госочередным очередным социальным мифом, требуются и необходимые серьезные управленческие действия, безусловно. Департамент общего образования областной и городской сделали много для того, чтобы организовать работу с этими документами по социальной утопии, но а, мне кажется, что предпринятые усилия не обеспечат необходимого результата. В той, э, по той причине, что очень слабо э, задействовано во всей этой деятельности, работа с директорами администрации школ. И мне кажется, собственно, все и должно было начаться с того, чтобы попытаться разработать проект введения в школах федерального государственного стандарта. А получилось, что всю эту работу просто отдают на откуп школам, а там уже у кого как получится. В этой связи, я хочу э, сказать, что, конечно, хотя время во многом уже упущено, но многое еще можно сделать для того, чтобы превратить это в реальность. Я хотела обратить ваше внимание, что такого рода документы будут постоянно появляться. Мы ну, да. говорили уже о стандарте а, пед... а, педагогического э, педагога, о ближайшей грядет, как вы понимаете, стандарт э, старшей школы. И я думаю, что он будет опять в этой же логике сделан. Поэтому я вышла лишь для того, чтобы не то, чтобы отрицательно ответить на этот вопрос, но сформулировать некоторые предложения, которые позволят нам участвовать продуктивно в решении этого вопроса. Во-первых, я хотела бы отметить, что мы находимся с вами сегодня в такой ситуации тотальной инноватизации образования. И эта ситуация тотальной инноватизации характеризуется тем, что решение задач инновационного образования охватило все уровни ступени образования, является сегодня абсолютно непрерывающимся процессом, нарушающимся законы управления образованием, управления инновациями. Вы знаете, что управление инновациями все время строилось на волновых теориях управления. Когда одна инновация завершается, появляются вторые инновации. У нас с вами ситуация, когда ничего не завершается, и при этом ничего не завершающейся ситуации появляются все новые инновации. Такова ситуация. И в этом смысле вовлеченность в решение задачи инновационного развития, чего тоже никогда не было в истории российского образования, сегодня оказалось, обратите внимание на уровне всех образовательных учреждений и каждого отдельного учителя. Если раньше образовательные учреждения принуждены были решать основные оперативные задачи, то сегодня они вовлечены в решение стратегических и инновационных задач все образовательные учреждения и каждый учитель. И поэтому, следующий слайд, и поэтому посмотрите, появилась задача управления образованием, и хотя Александр Андреевич говорит, что наша судьба ближайшая – это локальные проекты и локальные изменения, мне кажется, это некоторое такое, ну, какое-то допущение не очень правильное. На самом деле мы уже находимся в ситуации серьезных системных изменений образования. И поэтому ровно к этому так и надо относиться, что идут очень серьезные системные изменения, как раз происходит переход от локальных к системным. Но тогда, когда говорят о стандартах, коллеги, все присутствующие понимают, если речь идет о введении стандартов, речь идет не о локальных изменениях, а речь идет о принципиальном изменении качества всей системы образования. И отсюда проблема, которую нам приходится решать использование механизмов наиболее распространенного директивного, административного, оперативного управления для решения задач стратегического развития. И мне кажется, что... Дальше, пожалуйста. Факторами эффективного управления инновациями в, этом, в этой ситуации являются разные факторы. Я их не перечисляю. Посмотрите, но наиболее серьезным и значимым фактором является последний здесь – умение вовлечь всех сотрудников в выработку и реализацию стратегии. В нашей ситуации речь идет о стандартах. К добавлению тех, тех тезисов, которые сегодня прозвучали, я бы хотела теперь в связи с этим обратить внимание на то, что нисколько не сомневаюсь в том, что нужно поддерживать учителя. Нужно серьезным образом модернизировать подготовку педагогическую учителей. Я хочу обратить внимание на выступление молодого учителя из Сибирского лицея и сказать, мне кажется, это выступление, коллеги, свидетельство того, что сегодня в одиночку не выплывают. Сегодня то, останется ли учитель в школе, зависит, я совершенно с ней согласна, не только от, материальной, от материальных обеспечений, от заработной платы, но и от того, в какой коллектив попадает этот человек. Потому что решение задач, которые сегодня поставлены перед образованием, осуществляется не только, и я боюсь показаться как бы очень радикальной, но хочу подчеркнуть, и совершенно не столько одним учителем. Сегодня качество образования и повышение качества образования могут обеспечить только педагогические коллективы. И в этом смысле, обсуждая программу, которую мы сегодня делаем под руководством модернизации педагогического образования, которую мы делаем сегодня под руководством еще Я хотела бы обратить внимание разработчиков и присутствующих на то, что нужна более радикальная, более серьезная поддержка школ, тех коллективов, образовательных учреждений, которые решают инновационные задачи и вовсе не для того, чтобы распространять их опыт, как у нас принято думать часто, а для того, чтобы вовлекать этих, эти коллективы, и в работу с педагогами, и в работу с директорами школ, и в программе, которая предполагается, я надеюсь, мы обратим внимание на то, что нужна очень серьезная подготовка, я согласна, Валерий Владимирович, и методическая подготовка в том числе педагогов. Но сегодня переформатировать необходимо подготовку педагогов на исследовательскую проектную составляющую, когда я вижу, что стандарты... Это ориентация педагогов на обучение детей проектной, исследовательской деятельности. Я вообще просто, ну, можно я реакцию не буду свою формулировать, а обучение исследовательской и проектной деятельности, для этого надо самому владеть такой компетенцией на, вся, на всякий случай. И поэтому для меня это полная загадка, как это будет осуществляться в школах. Поэтому помимо методической подготовки необходимо делать акценты как раз на исследовательской подготовки, на обучение проектным компетенциям педагогов, мне кажется, это важно. Но самое главное, это все-таки готовить управленческие кадры. Нигде пока серьезно не поставлена эта проблема, что сегодня школами управляют бывшие учителя. Но я бы сказал, не бывшие, а настоящие. Поэтому очень часто определяют и решают именно педагогические проблемы. Нужна очень серьезная подготовка, судя по ситуации и нашим возможностям, подготовки педагогических, управленческих кадров в области управления инновациями. И мне кажется, помощь не только педагогического университета, но и всех университетов нашего города, в том числе и классического, была бы здесь очень полезной. Спасибо.